Сегодня очень важный день, не только для меня лично, для национальной полиции Украины, для всей нашей команды, но и для наших сограждан, которые жаждут увидеть свою настоящую полицию. Здесь и сегодня мы начинаем первый этап аттестации национальной полиции Украины. тех сотрудников, которые назначены на временные должности, и только после успешного прохождения аттестации, всех этапов аттестации, они будут переназначены на постоянные должности. Коротко о процессе аттестации. Мы сегодня увидели сотрудников, которые сидят в зале, и они пишут тесты. Сегодня они напишут два теста. Первый – это тест общих навыков, который мерит аналитические способности человека и умение получить всю информацию. Второй тест – это профессиональный тест, который мерит знание, уровень знаний полицейского, законов, нормативных актов, которые важно, чтобы каждый полицейский знал. Для обеспечения прозрачного и открытого процесса аттестации мы создали аттестационные комиссии. В комиссии представлены тоже сотрудники национальной полиции и еще представители общества. Комиссия уполномочена посмотреть личные дела, посмотреть баллы которую получил сотрудник, посмотреть, какая информация Департамент безопасности предоставил. Комиссия уполномочена также послать человека на собеседование, на полиграф, но собеседование и полиграф для начальников райотдела и выше будет обязательно. Только, повторяю, только успешного прохождения аттестацион всех этапов аттестации. Времен... Сотрудники, которые назначены на временные штаты, будут переназначены на постоянные должности. Вы знаете, поступает очень много жалоб о том, что в регионах, в городах, в областях, в областях уже началась аттестация, что там комиссии и так далее. Официально заявляю, что аттестация, первый этап аттестации начинается сегодня, для города Киева и Киевской области. Вы знаете, мы строим другую полицию. Мы вошли в дом, которого нужно очистить. Дом, который станет фундаментом свободы и права человека. Дом, где каждый полицейский будет служить честно. И мы для этого избрали принципиально другой подход. Как мерить эффективность полиции? Вы знаете, красивая статистика ⁇ это не самое главное. Как мы должны мерить эффективность полиции? Первое ⁇ это доверие населения. Второе ⁇ это доверие от бизнеса. И третье ⁇ это доверие сотрудников, которые уже работают в полиции. Я официально хочу вам сказать, что, что сегодня мы вступаем в 100-дневный переходной этап. В течение 100 дня у каждого сотрудника, у каждого офицера будут возможно, будет возможность, чтобы доказать, что он является настоящим полицейским. После 100 дня независимые социологические компании начнут независимый опрос. Опять-таки же, по критериям, какой уровень доверия населения в городах, в областях. Второе, как бизнес оценивает полицейских, потому что мы все знаем сейчас, что, к сожалению, есть такие полицейские офицеры, которые решают иногда нелегальный бизнес. И третье, как сотрудники свои оценивают своих руководителей. Мы только Можем доверять руководителям, если его доверяют насилие, доверяет население. Другого подхода у меня нет и не будет. Руководитель должен быть хорошим менеджером, обладать хорошими менеджерскими качествами, лидерскими, коммуникацией, и должен он в течение 100 дней доказать, что население доверяет, сограждане доверяют и государство доверяет.